Я с вами Роза с канала Sony LPS. И сегодня эм, я делаю такой тег, тег. Вот. Тег называется. Ну, так, Little Last можно так сказать. Вот. И первый вопрос звучит так. Эм, ну, перед Little Last э, Ну, какое у тебя было хобби? Ну, как бы, сначала ты с кем игралась там? Ну, ты еще об Литлас не знала, вот. Второй вопрос звучит так. Когда ты начала любить Литлас Пэтшоп? Ну, или кто тебя ими зашокировал прям? Третий вопрос звучит так. Как покажи своего самого первого пэта. Четвертый вопрос. Покажи самое любимое твое украшение для поэта. Пятый вопрос. Э -э -э какой ты камерой пользуешься? Шестой вопрос. Ты сначала знала то, что говорится LPS? Или ты сначала говорила LPS? Шестой вопрос. Ты чаще всего говоришь ли класспачоп или LPS? Седьмой вопрос. Покажи пэта, который у тебя мальчик или девочка. Ну, покажи пэта, который у тебя девочка, но похожа на мальчика. Восьмой вопрос. Покажи пэта, который мальчик, но похож на девочку. Девятый вопрос. И последний десятый вопрос. Любишь ты, любишь ли ты Литлас подшоп? Все эти как бы вопросы я передаю. Первое. Всем своим подписчикам, ну, да, ну, и я, я передаю, как бы, этот тег каналу Яна ЛПС Карамель, Кристина Лав ЛПС, честно, не помню, как называется там твой канал, какой-то МП Фоксис, ну, и пока что, я думаю, три сойдет, а вы, кому я передала этот тег, может передать еще кому-нибудь. Ну, и из моих подписчиков, кто хочет, тоже заберите этот тег. Всем пока, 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 пока. Ты ч не взял мою ладошку? Ой, как же хорошо!